Солнце людям всей земли, с вами Валида. Здравствуйте, мои дорогие зрители, и я очень рада, что мы все снова нашлись. Сегодня, я думаю, мы продолжим разговор об аутогенной тренировке. Да, я вам сегодня расскажу, кто может этим заниматься. Но могут практически все, я сказала, кроме детей. Однако некоторые эти методы усваивают быстрее, у них быстрее получается, у некоторых хуже получается. То есть кому-то нужна неделя, а кому-то гораздо больше. В результате чего это происходит? Как раз это мы сегодня и рассмотрим. И как все это сделать быстрее. То есть как обучить самого себя владеть собой гораздо быстрее. А до того, как я перейду к теме, подписывайтесь, пожалуйста, на мой Бастион. Вы понимаете, что это запасная платформа. Бастион на Телеграм, на ТикТок, везде звучит Валида Форте. Валида Форте – одно слово. И, кстати, по поводу ТикТока я вам сказала, очень интересная платформа. Я просто хочу вам продемонстрировать, как за несколько секунд, буквально 5-6 секунд, можно донести до зрителя свою мысль. Да, в ТикТоке тоже есть мысль, оказывается. Подписывайтесь обязательно, не пожалеете. У кого... И хочу напомнить, что на данном этапе я существую благодаря вашим пожертвованиям, благодаря вашей помощи. У кого есть желание прислать донаты, все в Телеграме, в описании канала, на Бастионе с левой стороны от вас. Здесь в комментарии от Волейбол. Все реквизиты, а также мои электронные адреса, по которым со мной можно связаться в любое время, оба работают. Я предлагаю рассмотреть технику АТ, где ее можно использовать. Ее можно использовать, например, упражнениями на тепло или наоборот упражнениями на холод. Можно аутогенное расслабление использовать и в других целях. Кстати, аутогенное расслабление сокращает расход сил и калорий, которые бесцельно нами тратятся, судорожно скованными, когда мы замерзаем, например, когда мы в постоянном напряжении. Так вот, глубокое расслабление создает хорошее самочувствие, вызывает чувство удовлетворения. Кто умеет расслабляться, забывает привычные страхи, забывает страшные заботы. Да, мы же всегда за все отвечаем. Так такие люди сокращают потребность в сне, пропадает беспокойство, вызванное постоянной неподвижностью или наоборот гиперподвижностью. Паническая атака – это непредсказуемо возникающий приступ сильного страха или тревоги, сочетающийся с разнообразной вегетативной полиорганной симптоматикой. Во время приступа может наблюдаться сочетание нескольких симптомов, например, гипергидроз, человек потеет, сердцебиение, затрудненное дыхание. Ну, естественно, если сердце из груди выскакивает. Да, кстати, вот это вот выражение, которое всем знакомо. Сердце выскакивает из груди, затрудненное дыхание, озноб, приливы, страх сумасшествия или смерти, тошнота, головокружение. Очень часто встречается вот эта паническая атака, когда человек должен выступить. Самый страшный страх, да, таких людей очень много, я бы даже сказала большинство, это страх толпы. Когда человеку нужно выступить где-то, кстати, очень многие срывают свои какие-то хорошие выступления, свои презентации, и их не воспринимают всерьез исключительно потому, что они не могут сосредоточиться. Им кажется, будто в них проделывают дырочки, вот эти вот пары глаз, которые на них смотрят, и у человека слова застревают в горле. Он просто что-то невнятное мычит. Это самая настоящая паническая атака. Наиболее типичный возраст возникновения первого приступа – это 25-45 лет. А в пожилом возрасте панические атаки протекают с заметно меньшей симптоматикой, то есть с преобладанием эмоционального компонента, практически даже незаметно. Паническая атака может возникать как единичный случай или как серия приступов. Так когда серия, речь идет о паническом расстройстве. Выделяют 3 группы факторов, способных спровоцировать возникновение панической атаки. Это психогенные, биологические и физиогенные.
В клинической практике замечено, что зачастую действует комбинация, то есть несколько провоцирующих триггеров, которые могут сочетаться. Мы сейчас очень-очень кратенько глянем. Так вот, психогенные триггеры – это конфликтные ситуации, выяснение отношений, развод, скандал на работе, уход из семьи и так далее. В качестве биологических триггеров выступают различные гормональные перестройки. Например, у женщин, которые с животами или во время климакса, или, да, так называемый взрыв гормонов. Физиогены, например, алкогольная интоксикация или прием запрещенных веществ, а также, между прочим, физическое перенапряжение, чрезмерная инсоляция, акклиматизация даже. Спровоцировать паническую атаку способны некоторые колесики, например, стероиды. Но вот что интересно, проявление панических атак наблюдается у лиц с определенными личностными качествами. Для женщин это демонстративность, драматичность, желание привлечь к себе внимание, ожидание от других заинтересованности, участие. Для мужчин исходная тревожность, повышенная забота о своем здоровье и, как следствие, чрезмерное прислушивание к состоянию своего физического тела. А давайте рассмотрим, как выглядит эта самая паническая атака, чтобы вы знали, что у вашего близкого или даже у вас она пришла, постучалась, как говорится. Так вот, зачастую паническая атака выступает симптомом основной какой-то проблемы, соматической там какой-нибудь, но иногда может быть совершенно неожидаемой. Она характеризуется несвязанным с существованием реальной опасности, внезапным, непредсказуемым началом, лавинообразным нарастанием и постепенным стиханием симптоматики, наличием послеприступного периода. В среднем пароксизм продолжается около 15 минут, но его длительность может варьировать в пределах от 10 минут до 1 часа. Вы представляете, до 1 часа у человека сердце в горле, он 500 раз бегал в туалет, он задыхается до 1 часа. Пик клинических проявлений обычно констатируется на 5-10 минутах атаки. После перенесенного пароксизма пациент жалуется на разбитость и опустошение и часто описывает свои ощущения фразой «как будто каток по мне проехался». Или еще говорят «я сейчас как выжатый лимон». Причем причина практически отсутствует. Но нет причины вот такого вот нападения на меня или на вас. Смотрите, какие отвратительные проявления этой самой панической атаки. Чувство нехватки воздуха, ощущение кома в горле или удушья, одышка, затрудненное дыхание, пульсация, перебои или замирание сердца, сердцебиение в области сердца. В большинстве случаев отмечается потливость, прохождение по телу холодных или наоборот горячих волн, озноб, головокружение, парестезия, полиурия. В конце приступа человек, я же говорю, 500 раз может сбегать в туалет. Реже наблюдаются симптомы со стороны ЖКТ: тошнота, отрыжка, рвота, дискомфорт в эпигастрии. Многие пациенты указывают на когнитивные нарушения, ощущение дурноты в голове, нереальности предметов, чувство, будто находишься в аквариуме, впечатление приглушенности звуков и неустойчивости окружающих предметов, утрата ощущения собственного «я». Эмоционально-аффективная составляющая панической атаки может варьировать как по типу, так и по интенсивности. В большинстве случаев первая паническая атака сопровождается выраженным страхом смерти, доходящим по своей интенсивности до аффективного состояния. В последующих атаках он постепенно трансформируется в конкретную фобию, страх инсульта или инфаркта, страх сумасшествия и так далее. Или внутреннее напряжение, чувство необъяснимой тревоги. Вот как говорится, у меня внутри все трясется. Вопрос, что трясется и почему трясется? Вот так, я вот так вот чувствую. Причина есть, причины нет. В то же время у некоторых пациентов наблюдаются панические пароксизмы, в которых отсутствует тревожно-фобический компонент, а эмоциональная составляющая представлена чувством безысходности, тоской, подавленностью, жалости к себе и так далее. А, кстати, в отдельных случаях еще и агрессия к окружающим,
типа поубивал, вот прям, ну всех подряд, всех подряд. А еще в структуру панической атаки могут вкрапливаться функциональные неврологические симптомы. Среди них чувство слабости в отдельной конечности или ее онемение, или ощущение мурашек, расстройство зрения, кстати, афония, мутизм. Мутизм – это, вы сейчас не поверите, мутизм – это когда человек вытягивает губки. Вот помните, одно время было очень модно делать хоботок, такой утиный клювик, а в белохалатничестве это называется мутизм. Перерастание в озноб, тремор, отдельные гиперкинезии, тоническое нарушение с выворачиванием рук и ног, вот такая так называемая истерия, скручивание рук и ног и даже истерическая дуга. Помните, есть такие вот старые фильмы, когда, особенно у женщин это было, в прошлом веке, они падали на спину и выгибались, так называемая стойка на лопатке и на пятках. Вот это вот такое вот может быть течение. Может возникать неестественное изменение походки, напоминающее психогенную атаксию. Может быть очень-очень много всего. Я не думаю, чтобы это кому-то нравилось. Ну, если только артистичная, истеричная личность, которая на этом зарабатывает внимание окружающих или членов своей семьи, то есть падает, бьется в истерике, ну и ей за это покупают мороженое. Чаще всего это очень гнетет человека, потому что он не может жить нормально, он не может выполнять свои функции. Ну, вот так вот, он боится что-то начать, потому что может начаться так называемая атака, и дальше все, что я вам перечислила. Как с этим бороться? Как с этим бороться? Я сказала, у кого-то получается лучше, у кого-то получается хуже. Есть такое понятие, как залог успеха. Что может быть залогом успеха? Первым шагом к успеху в любом начинании и так называемой борьбе с самим собой является психогенная установка. Психогенная установка, которая называется «я справлюсь». Самое главное для человека, который решил овладеть техникой АТ, поставить себе цель и сказать «я справлюсь». Да, пускай на это уйдет у кого-то несколько дней, у кого-то несколько недель, а у кого-то, возможно, и месяцы. Но человек должен сказать «я научусь этому, я научусь себя контролировать, я справлюсь». У кого-то это получается проще. Есть люди, которые свыкаются со своими недостатками и слабостями. И эти люди просто не привыкли, не научились бороться. Ну, возможно, кто-то использует свои слабости и недостатки в определенных целях. Это немножечко другое. Это немножечко другое. Но осознанно говорить, да, я дурачок, я не понимаю математику, это начинается, кстати, еще в школе. И человек дает себе такую вот слабинку, а потом он вдруг передумал. Он решил над собой немножечко поработать, чтобы избавиться от всякого рода неприятных ощущений, от того, что его многие, допустим, дразнят. У них, возможно, получится это, о чем я говорю, чуть позже, потому что они не привыкли работать. Есть люди, которые занимались танцами, которые занимались спортом, которые всю жизнь себя тренировали. Конечно же, у них получится быстрее, потому что, согласитесь, все это упражнения. И танец, упражнения, когда ноги отваливаются. Я, кстати, видела девочек, когда они снимают пуанты. Я видела эти кровавые мозоли. Я видела очень многое. Эти люди привыкли себя дрессировать. А те, кто не привык, ну надо же когда-то учиться. Поверьте, что игра стоит свеч. То есть ваши навыки, которыми вы обзаведетесь, они будут на вас работать всю жизнь. Всю жизнь они будут на вас работать. Потому что не важно, для какой цели вы овладеете АТ. Важно, что вы сможете использовать ее всегда и везде. Понимаете? Если вы хотите знать, как избавиться от панической атаки, напишите мне под видео. С удовольствием озвучу.
Так, дорогие мои, так как я держу руку на вашем пульсе, я еще раз спрашиваю, интересна вам эта тема? Будем продолжать, будем работать. Напишите с удовольствием, почитаю еще раз. Бесконечно рада, что мы снова вместе. Спасибо, что досмотрели до конца. От меня пока-пока.